Новини міста жовті жовти воды. Не секрет, що стан доріг в нашому місті просто жахливий. Жовтовиці роками чекають ремонтів, хоча б ямочних. Які ж дороги і коли ремонтувати В цьому році В цьому році 300 тисяч у нас на виконання поточних ремонтів доріг, на капітальні ремонти на сьогоднішній день. день нет. Ведеться определенная робота. І от перший зам їздив в Дніпропетровський, городський голова, їздив туди і нам пообіцяли. Ну, пообещали, да? Пообещать это еще не значит дать. Ну, как бы достаточно так уверенно можно уже смотреть. Мы уже сейчас заказали пересчет смет на капитальные ремонты 3 миллиона на выполнение капитальных ремонтов. Надо сказать, что у нас уже четыре года есть проекты на капитальные ремонты улицы Богуна, улицы 50 лет, улицы Маяковского. Эти три улицы есть проекты, и мы, конечно, попытаемся сделать хотя бы часть какую-то этих улиц капитально отремонтировать. Берк, на было, текущие да. ремонты в этом году у нас у нас значит 300 тысяч которые 300 тысяч которая плановая программа асфальтувания вызначен в улиц. Э, я вам даже их скажу значит на цели на этот год да значит это 10 улиц которая по программе по точ, текущего ремонта, да, ямочный, так mm -hmm. называемый ремонт. Yeah, yeah, yeah. И 150 тысяч ⁇ это э, восстановление асфальтно-бетонного покрытия после производства ремонтных работ водоканалом и теплосетями. Вот на сегодняшний день начато было в э, 20-х числах... Э, Мая ремонт улицы Первомайская, ну готовились к пробегу. К сожалению, начались дожди неделю, там и они только не видно. Там часть, там, было часть, такие. часть улицы сделали они от Заводской до до наверное, до Кирова. Вот эту часть они ямочно сделали. После этого начались дожди, после этого работы не выполнялись. Заранее вы выполняются работы. А, на сегодня я не знаю, где, наверное, они сегодня не выполняют еще работы. Но есть график, он утвержден городским головой, и ему его дали. К сожалению, этого графика у меня нет. Нам ну, не сошли нужным, я и не претендую, не сошли, не сошли. Но до 15 То -то июня… Особисто, да. А, значит, до 15 июня они эти работы должны завершить по этим 10 улицам. Это улица Первомайская, Петровского железнодорожный переезд возле АТХ, вот как по автобуса. А, значит, улица Червоноармейская там остаток надо сделать ремонтных работ. В прошлом году просто не хватило финансирования. Улица 8 Березня, улица Горького, улица Маяковского. Маяковского, если нам дадут деньги на капитальный ремонт, мы ее убираем, эту улицу какую-то другую туда запланируем. Приулок Мирный, улица Старицкого, улица Подгорная. Вот эти 10 улиц. Это есть программа капитального ремонта дорог, которая была утверждена на сессии еще в прошлом году. Она до 2020 года, и каждый год мы эти улицы те, что не доделали mm. в прошлом году, мы их переносим плавно. Поэтому она не выполняется. Я бачила эту проблему. да. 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 Поэтому... Поэтому... Просто хотелось бы, люди говорят, что уже лето, разгар литр, уже пора что-то починать. Долго не отрабатывали так, не Значит, э, ну просто мы еще в марте позвонили в Петровский рай, э, о, этот автодор, значит, и там нам сказали, что 700... Э, ой, 279 гривен квадратный метр. Пожалуйста, мы готовы завтра выезжать и будем делать. Но так как у нас есть баланс и ну, руководство КПЖ приняло решение своими силами это делать. А оно дешевше, дороже? На сегодняшний день их э, цена 305 гривен. То есть, в принципе, с, этих, с этой суммы э, в 300 тысяч, когда она будет освоена, бюджет, ну, я не скажу, потеряет. Но все-таки э, денег порядка 24 тысячи разница в цене. Ну, сказати, потеряють подоходи, ну, подоходи, вигляді, да, витримує, налог, налог пойдет в міський бюджет, наші люди отримують зарплату. І я вважаю, що все таки двадцяти тисячі цього стоїть. Ну і міський голова прийняв це рішення. Це наші люди, вони повинні отримати зарплату. Про людей подамо багато разів на різних рівнях піднімалось питання про відсутність вуличного освітлення в жовтих водах. В чому ж причина останнього відключення? Далее прямо мова. Вот скажите вы еще, что сталося с нашим містом, что уже второй год у нас на москве? Значит, освещение в нашем городе есть, нет оплаты за электроэнергию своевременной. Почему а ее думаю, нет? его нет? Да, почему его нет? На сегодняшний день наши энергопоставляющие организации имеют право отключать. Они по претензии прислали, через 10 дней отключили. Я написала соответствующую докладную записку на имя городского головы поэтому могу ее озвучить вкратце. Да? 30 апреля было вот по, по последнему отключению. Значит, хотя городской голова на оперативке еще в марте, у нас есть такие коммунальные оперативки, которые ежепонедельнично проходят, и все э, директора коммунальных предприятий там присутствуют с проблемами, с вопросами, с решениями этих проблем. Городской голова сказал взять под личный э, контроль э, руководству КПФЖРЭО, ну и управлению, соответственно, э, вопросы оплаты и не допустить, не допускать отключения, потому что мало того, что нас отключают за неплату, потом за включение надо платить. Страх. Ну, это не штраф, это за включение. За подключение оплата. Поэтому он взял под личный контроль. Так вот, 30 апреля у меня есть распечатка, я отдала мэру, могу вам это дать, пожалуйста. Здесь все документы, которые вы захотите увидеть, вы можете их дать и сразу заснять снять копии как угодно. Они не закрытые. 30 числа пришел счет на КПЖО. 30 апреля. Теперь следующая цифра. 27 мая Пришло письмо с просьбой оплатить этот счет. Ну, разница улавливается. 4 мая на Капавжель пришло попереджение про отключение, что 12 мая будет отключение. 4 мая пришло попереджение, 30, да? 12 мая. 18 мая их отключили. А 19-го, а могли бы и 18-го эти деньги, и 17-го пройти, если была заявка на финансирование. Финансирование проходит через управление ЖКХ, только при наявности заявки. Тепло, тепломережі, водоканал, капев жрел. Тобто чисто технічно да. ніхто не б... Давайте цю заявку. не Турбувався, да, це про... захищена стаття, така сама електроенергія, енерго. Тобто якщо керівники чи спеціалісти жрел завчасно би потурбувались да. про оплату, у да. нас було б освітлення. Як говориться, саме обідно те, що їм 19-го було заплачено там порядка 30 тысяч надо было, им заплатили 25, потом 17, потом 29, то есть 71 вам на следующий день дали, то чего же вы не заплатили эти 30? Ну, вот такая ситуация. Ну, соответствующие такие э, служебные отправлены, городской голова будет принимать, э, наверное, какие-то выводы сделает, какие-то решения он примет. Потому что люди звеновачивают самое его, местного голову. Хотя Тарасенко, ну я, я могу, я веду себе такие небольшие протоколы, да, вот сейчас уже мы официально это будем делать. Я могу сказать, даже когда это была оперативка 12.03, и там я просто записываю, Миски голова, КП ЖРЭО, взяты под особистый контроль, недопущение, отключение цин... Наружное освещение. Ну то что тут говорить? Да, и кажется, вот, не... вот и сделали педопособыстый контроль, Казинка что с 30 была, по 27 никто не проконтролировал. Ну, наверное, директор уже, вот уже, есть там главный инженер, есть главный энергетик, есть участок целый, который этим занимается люди, да, там 6 человек и как минимум 3 административно-управленческого персонала из этого числа, который занимается именно этим вопросом. Почему они это не проконтролировали? Ну, этот вопрос уже не ко мне.